Давайте посмотрим, что это. Вот все так просто. Ну, конечно, и мы тоже прикладываем усилия, чтобы продавать ее больше. Уважаемые гости и постоянные зрители канала Везувий, печи, дымоходы и чугунное литье. Мы сегодня находимся в компании «Народный камин» в замечательном городе Санкт-Петербург. И сегодня мы с огромным удовольствием разговариваем и, самое главное, награждаем Романа Романова. Мы от Везувия вручаем тебе вот такой кубок с благодарностью лично тебе, с благодарностью всем твоим сотрудникам, всем людям, которые работают в компании «Народный камин» и представляют продукцию Везувий в северо-западном регионе. Давайте посмотрим, что это за такая штука. Обалдеть. Хрусталь и платина. Ребята, действительно, Везувий постарался, порадовал «Народный камин». Ну а мы будем радовать Везувий тем, что красиво их представляем, красиво рассказываем. Много продаем И будем впредь делать так же. Спасибо большое. А мы проедем по компании и, соответственно, от себя, от компании Везувий, мы каждого лучшего продавца наградим своими подарками. Здорово, молодцы. Я думаю, ребята будут очень рады. Мы с вами находимся в центральном офисе компании «Народный камин». Большое спасибо. Как тебе удается продавать больше всего Везувия, больше всех остальных? Ну, мне очень нравится сама продукция Везувия. Она качественная, и можно даже сказать, что она сама себя продает. Печи Везувий очень хорошие, мне нравится эта продукция, и у них очень хорошее соотношение цена-качество. Расскажи, пожалуйста, как так получается, что больше всего у тебя это продано? Ну, это качественные печи. На рынке они сделали большой шум, потому что чугунный рынок, он насыщен, и людям нужно было что-то свежее, что-то недорогое, что-то интересное. И это как нельзя, кстати, оказалось в этом году. Прямо в том месте, в то время. Спасибо большое. Расскажи нам, пожалуйста, чем интереснее печи Астон твоим клиентам? Печи Астон интересны клиентам регионального значения тем, что цены привлекательны и отличаются от основных конкурентов материалом изготовления. То Астон идет в ногу с современными тенденциями, то бишь мы имеем воронку, парогенератор в самой простой и недорогой печи. Расскажи, пожалуйста, что твои клиенты находят в печах Эверест и почему тебе так здорово получается их продавать? Ну, во-первых, они мне очень нравятся самой. У них есть закрытая каменка, у них очень классный дизайн, поэтому я и продаю их хорошо. Продавать большое количество печей Эверест – это непростая задача. Как удается? Что нравится тебе в этих печах? Что нравится клиентам в этих печах? Ну, вообще мы работаем под задачу. Модельный ряд Эверест полностью перекрывает потребности клиента. Мы получаем качественную парную с хорошим влагостным температурным режимом, за который нам будет не стыдно, в который мы готовы сами париться с этим клиентом. Мы в салоне «Народный камин» на Энгельса. Расскажи, пожалуйста, нашим зрителям, что же привлекает покупателей в печах Этна? Ну, смотрите, на самом деле все очень просто. Этна, благодаря своему железному кожуху, имеет симпатичный дизайн, очень красиво выглядит, нестандартно в сравнении с другими печками. Также ее большим плюсом, что нравится покупателям, является то, что у нее есть большая закрытая каменка. Эти два основных фактора и влияют на то, что покупатели делают выбор в пользу Этна. Мы с вами в магазине «Народный камин», который расположен на улице Народной. Рядом со мной заведующий Михаил Трофимов. Этот магазин – лидер по продажам продукции Астон, из-за чего клиенты любят и уважают Астон. Из-за соотношения цены и качества, в первую очередь, из-за грамотного расположения внутренней каменки, она полностью в огне. Советовал бы обратить внимание на продукцию Астон. Ты так хорошо продаешь. Что нравится клиентам в печах Эверест? Толстый чугун у них идет и печи из нержавейки. Очень хорошая каменка у них, полностью объята огнем, и поэтому люди выбирают Эверест. Мы с вами в магазине «Народный камин» на проспекте Ветеранов. Ты продаешь много продукции. Что в ней нравится покупателям? Что в ней нравится тебе как руководителю магазина и как продавцу? Везувий отвечает всем требованиям любого клиента.
Продукция на любой вкус и цвет, и цена-качество самое главное. Всех устраивает. Сейчас мы с вами находимся в самом большом магазине сети «Народный камин». Этот магазин существует с 2005 года, и он расположен возле станции метро «Проспект Большевиков». Посмотрите, какой ассортимент представлен в этом магазине. Здесь практически все наши банные печи. Это и печи «Везувий», это печи «Этно», это печи «Эверест» и, конечно же, это печи «Астон». Компания «Везувий» для представления своей продукции потребителю выбирает самых надежных партнеров. И в северо-западном регионе это сеть магазинов «Народный камин». Если вы планируете купить банную или отопительную печь, отопительный котел, какую-то продукцию для готовки на открытом огне, то, пожалуйста, приходите в сеть магазинов «Народный камин». Здесь работают высококлассные специалисты, которые помогут выбрать вам любой отопительный прибор из наших торговых марок. Также продавцы магазинов «Народный камин» подберут вам любые комплектующие для установки банных печей, отопительных печей и отопительных котлов.